Слышь, ты постоянно лицо прячешь. Поэтому мы ставим запрос. Покрасила. Поэтому мы ставим запрос, и мы понимаем, что здесь мы собрали не сотрудников, Свободные профсоюзы в Луганской области, правозащитные организации очень обеспокоены фактом того, что в Луганской области готовится к передаче успешное угольное объединение о том, что угольное предприятие нуждается в инвесторах. Нужно их как бы поднимать и в общем-то будут рабочие места и все прочее. Но по, по факту мы видим, что договор о концессии, проект договора не обсуждается публично. Он про, происходит договоренностью в Кулуарах. Вот более того, на сегодняшний день, когда э, мы присутствовали на встрече э, с министром. Э, Паловой энергетики Бойко, э, и там услышали очень странные вещи. Оказывается, министерство и в лице министра очень обеспокоены тем, э, какая э, консессионер в этих условиях. Оказывается, сегодня э, министерство выступает с предложением э, к, к админу о том, чтобы хотя бы первые пять лет из бюджета Украины выделялись деньги консессионерам. Получается, наши олигархи будут за наш с вами счет, э, налаживать свой бизнес. То есть у Ахметова нет денег, получается, он у нас опять возьмет у нас и станет еще на несколько миллиардов. Работников э, на шахте горняков, которые являются э, активистами независимого профсоюза, э, их сегодня увольняют с работы, их преследуют им условий условия нетерпимости, только за то, что они понимают, что сегодня работодатели ухудшают их стандарты и в связи с этой концессией. И вообще концессии и передачу в аренду они держат в и подальше от, от трудового. Все, что сейчас происходит в Луганске, в Луганской области, да и в Украине, другими словами, как узурпация власти, в стране назвать нельзя. Нельзя назвать это другими словами, как геноцид против украинского народа. Нельзя назвать это никакими процессами демократического строительства государства. Никаких реформ, никаких улучшений жизни в стране не происходит. Криминализуется, возврат, или можно сказать так, идет возврат в 90-е годы. Просто как каток. Конституция ломается через колено. Все проблемы, начиная от предпринимательства Майдана и заканчивая шахтерскими выступлениями, власть не обращает или делает вид, что она не обращает внимания. На самом деле они обращают внимание. И процессы, которые происходят в обществе, внизу, у нас здесь, на Земле, их проконтролировать, как они хотят, невозможно. Потому что когда людям нечего будет жрать, никто не будет слушать их брисню, которая 24 часа в сутки льется с телеэкрана.